если вы хотите оформить такс фри в Турции, возврат налогов, там часть НДС вернуть, бывают немаленькие суммы, то вам обязательно нужно зайти в такую будочку. В аэропорту Анталии, это 270, возле 275 кассы, есть такая Check-in Customs. В чем смысл? То есть прежде чем то есть вам просто возвращают там что 8 процентов от суммы покупок ну короче прежде чем вам эти деньги отдадут вы должны все вещи показать <coughs> просто там даете чек и по чеку каждую вещь они должны проверить а если вы допустим при чекине эти сдадите вещи они ну, отдадите авиакомпании а потом допустим пройдете паспортный контроль и там есть еще одна, один такой же офис у них там придете с чеком, вам скажут, покажите вещи, скажите. А я в чемодане уже все сдала, забыла, отправила. Ну, тогда мы вам деньги не вернем. Поэтому не забудьте, прежде чем оформлять Tax-Free, вам перед тем, как сдать чемодан, нужно все вещи будет показать таможне. Поэтому в этом случае прилетайте заранее, там, за полчаса, потому что летом тут еще и очереди бывают немаленькие.